Девочки, вы знаете, что я поняла? Главное, душа молодой быть. А Харя, она все равно когда-нибудь досморщит. Кофе с ликерчиком. И вот такая вкусняшка. Баба Галя. Такую, такую вкусняшечку сделала. Что такое? чисто моя фантазия. Мой бисквит, не, не мой, а вот тут же бисквит на раз, два, три, бо хорошо крошится, покрошила, слои сделала. Было чуть-чуть маскарпоне осталось, же думаю, ну, чтобы не испортилось. Сливки всегда есть. Сливки всегда есть вот эти для взбивания. И шоколад был вот, вот в зернышках. В зернышках. Ну, капли шоколада. Кондитерский. С вот такой И я так все на глаз, тырин, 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 -ты сделала такой крем-мусс. Вот тут сверху это беленький слой просто сливки. Не ну, знаю. И это, девки, так вкусно. А, что еще? Чуть-чуть скрапления -чуть варяночка. Что ты добавить? М -м -м. Баба галя? М -м. Оці бусики, да? і оця кофточка. Таке бабське. Баба галя лозоватки Немає тут в траві ні кліщей ні клапов, ні змій, нічого немає. В такій жарі. Никто не хочет жить. Я там вот на траве положила, и прямо так много комментариев. Я сначала отвечала, там ладно, же, ну, сделаю видео. мам, Единственное, что я бачу, иногда ящерицы поднимаются по стволу дерева. Раз побегла. Настолько жарко, что нема клещей вообще, такого понятия нема. ни зимой, не летом. Поэтому лыжи на траве, сколько хочешь. За собачку нема чего переживать. М -м -м. Почему это так смешно? М -м. Хорошо вареничка дает кислоту. М -м. Пипец, а вкусно. Половинку съела и все. И половинку в обед еще съем. Сегодня суббота. Надо в костка. Вода закончилась. Закончился перец. Вот с горошком. Ну, сюда в милечку добавляем. А в костка такая банка большая. Надолго хватает. Сметана закончилась. Коля, щось вкусненько, фруктики, конечно же, валюшки обязательно. В лабаніту сьогодні не поїдемо. Все, дівки, буду отращивать. Це вже який раз чуєте від мене. Як в Діну якусь футболку, яка жири обтягивает. Так и получаю кучу комментариев. Валя, вы толстая, Валя, вы поправились. Зачем вы запишете? Непонятно. А я в Дину так, я что, свободник? Еще что, никто ничего не пишет. Ну, короче, ну, Машу рассказать, девчата. Поедем в Костка, сниму вам что-то там, может, интересно будет. Баба Галя на проводе.